Синкпад X13 1 поколения на 10 интеле. Как снять и заменить клавиатуру? Снизу нема никаких болтиков. Клавиатура, видим, что снимается. Останні два 2-3 поколения под кнопками Ховались болты. Спробуем снять эти кнопки. Так, и да, и болтик тут. И с ей стороны такой же болтик. Выкручиваем. Також треба піддіти чимось, чтобы болты вылезли и на 2 миллиметра в сторону экрана. И вот ось, ось она снимается. Тут на, на петлях есть такие вуса петли, на которые одирается клавиатура. Назад и в диты, майже так само.